Доброго ранку. 1 червня до Дня захисту дітей в Кіровограді вже традиційно проводиться е, страшенно цікава акція. Унікальна. Я думаю, я не чув, що в Україні таке точно відбувалося. Е, про це ми і поговоримо з організаторами акції. Це Олена Нікітіна, провідний оглядач України Центр. Це журналіст Читизневика Ольга Степанова, Оксана Якуніна і ще двоє гостей, з якими прямо в ефірі і познайомимося. Доброго ранку. Доброго утро. Добре так, добре як вас звати, дітки? Як тебе зовут, дівчатка? А, а тебя как зовут? Так, Короче говоря, дети пока сейчас немножко будут у нас расслабляться по ходу. Значит, это Иван э, Ольги Степановой, сын, и Светлана э, Оксана Якунина. Так. Елена Николаевна пришла без ребенка, мальчика уже много лет. Мы давно из пеленок вышли. Мы, на самом деле, знаем про эту акцию, но, возможно, кто-то из мы не знает, что это отбывается, что это за скупчение мам на площади Кирова. расскажите нам? Конечно. И наша акция уникальна еще тем, что с каждым годом все больше и больше новых людей. Детки рождаются маленькие, мамы узнают и приходят, и приводят, приносят малышей. Мы для тех, кто не знает, что это за акция, раздаем вот такие флайера. Вот, может, у вас есть детки, раздадите. Угу. Там описаны все условия нашей акции. Кто был в прошлом, позапрошлом году, в этом году мы уже пятый, пятый, год подряд проводим эту акцию, те знают и ждут уже 1 июня, только они так перестраховываются, спрашивают, ничего не меняется, не отменяете, все нормально проводим. А для вновь рожденных, вот мы раздаем флайрочки, рекламу даем и... Мамы с удовольствием, папы и бабушки, дедушки отзываются, придут, мы надеемся. Вот давайте таких Видеофлайерочек с прямыми сиристропами. Кто может брать участь и в чем полегает суть церкви акции? Изначально идея возникла, потому что несправедливо нам, как показалось, что совсем маленькие, крохотные еще в пеленочках, не задействованы в празднике 1 июня в этом детском празднике. Что для них сделать? Понятно, что конкурс не проведешь никакой, еще маленький. А фото на память сделать можно. А если это массовое фото, вообще замечательно. Поэтому от нуля, ну я условно говорю, от нуля и до пяти лет мы приглашаем всех детей. Кроме того, что мы делаем уникальное фото, шикарное, которое потом всем бесплатно дарим. Кстати, у нас для вас есть подарок, можно, я сразу подарю. Вот, это вот, вот такие фотографии, это... это с прошлогодней акции. Вот у нас было, мы подсчитали около 700 малышей. Угу. Класс. В этом году ждем еще больше. Это вам... Вот, Спасибо вот большое. такие фотографии получат все родители, кто узнает себя на фото и отдельно фотографируем малышей. Кроме фото, фотосессий у нас много подарков, у нас развлечения, сюрпризы и весело, здорово, всем нравится. Вы помните, как все началось? Впервые, как прошла акция? Ну, ну, это, это выпускники, у нас да, Елена Николаевна? У нас да. Было это в редакции двое малышей в этот год, да. То есть вот э, родился Иван, ему еще не было годика, и был мальчик у нас еще, которому два года, да. И поэтому мы придумали именно вот для самых маленьких тогда. А потом оказалось, что эти дети приходят все равно на следующий год и через год и и вот в прошлом году наши дети уже, которые в этом году они выпускники из пеленок. Но вот Иван в прошлом году он малышам раздавал подарки. Да? Он ходил и в колясочку, каждому давал подарок. Мы с ним в паре были. Я лотерею раздавала, а он подарки малышам. То есть и мы приглашаем тех деток, которые вот уже постарше, которые приходили к нам, чтобы они приходили, помогали нам раздавать подарки. Это очень красиво, очень интересно, они очень горды, ну, да, миссией своей. Вы чем малыши какие-то подарки даровали, так? Конечно. Чем лотерея у вас, по-моему, проигрышная, да, была? Как лотерейка, то есть раздавали. Это была не наша, это была кого-то из спонсоров а -а -а. лотерея. И она проигрышная была. Там были роскошные призы ну, какие-то, приз, да. да. Угу. Ну, а в этом году тоже у вас спонсоры, да, подтягиваются? Есть Конечно. Я, кстати, были? хочу поблагодарить нашего коммерческого директора Ирину Генриховну Белинскую, которая стучалась в сердца. Наших спонсоров, партнеров и друзей и Ей удалось достучаться У нас много очень хороших подарков Никто без подарка не уходит Говорят, что самые шустрые даже по два, по три А то и по четыре берут и Света, ты в прошлом году подарок утримала? Да А что же там было? Розово? Да угу. Еще лифти будет, да? Да. Ну, вы, понятно, как э, организаторы, да, как люди, которые придумывали это все, а вы как участник, да, были, Оксана, <святы> Советы. То есть ваше впечатление, мнение <святы> <о> том... <святы> я, я, хочу, ну, подяковать, звичайно, организаторам, потому что, ну, справді, уникальная акция. А, але хотіла ще відмітити такий факт, що от, вся ця акція, ну, наприклад, э, мам нашої вулиці, вулиці Одесской, об'єднала и підштовхнула до вирішення такой социальной проблеми э, створення дитячого майданчика. Uh -huh. От ми кілька ну, разів приймали участь цій акції. До речі, познайомилися з сусідами усіх, усіма там на площі. От я б говорила, що ну, насправді дуже багато дітей, 50 дітей на вулиці проживає. І ми думаємо, ну як їм організувати дозвілля? Ну, справді всі виходимо, але нема де діткам гратися. Ну і ми вийшли на один, на другий суботник, підключили квартальний комітет. Квартальний комітет нам привіз гірку. Ми її встановили, пофарбували. Потім ще ну додали, як знаєте, як можна там шини привезли, зробили це різні гойдалки. Ну а тепер зараз у нас є місце, де ми можемо збиратися. І ну, це все. Я думаю, що завдяки в тому числі такої акції. Так що За дякуємо уч... організаторам. Я ніколи може бути депутатів Сіберіть, -то придумаєте їм теж праздник і теж і... познайомляться вони, потім і проблема мозговональщика. То ну как то займіть, все таки более серйозно подайте проблеми міста. Да, кстати, вот Оксана права, я хотела сказать, что вот когда совсем крошечные детки, то эта акция скорее для мам. Потому что ты сидишь дома закрытый в четырех стенах, вот, и тут ты выходишь на площадь в этот день, ты видишь, что есть много твоих знакомых, у кого такие же дети, ты начинаешь с ними общаться, то есть ты знакомишься действительно со своими соседями, которых ты не видишь, сидя дома. Вот, то есть это скорее для мам важно. Знаєте, мені здається, що це якраз мамочки найбільш соціально активна, така верста населення. По-перше, зібрати там 700 мам, я не знаю, кого можна зібрати на яке свято, 700 людей да. ну, так, там, чимось об'єднаних. там, так. По-друге, вирішуєте проблеми, дитячі майданчики. Тато не вирішують, депутати не вирішують, там, хто там влада може не вирішити, ще хтось не вирішує. А мами, які повинні ну, здавалося, стеротипа, мама, сидить з дитиною, все, світу білого не бачить, нічим не займається. Та да, це вже не клуб, у нас це вже така партія. Є, та, Я думаю, что чем меньше громадскую организацию можно створить, какую-то. Я хотела бы сказать а, об особенности акции в этом году. Кстати, спасибо, Женя. Ровно год назад на этом диване Женя сказал вам пора уже делать какой-то выпускной. Я пообещала, что мы над этим подумаем. Спасибо, Женя. <святый> да, это тебе идея принадлежит. И в этом году у нас будет первый выпускной, поскольку пять лет... Угу, но малыши, которые на первую акцию пришли, было несколько месяцев. Там сколько Ивану было или Свете, да? Несколько ну, три месяца было. Вот, три месяца. Это уже пятая их акция. И дальше уже все, пеленки уже да, не подходят. Дети. Да, взрослые дети. Поэтому мы решили сделать выпускной из пеленок. Дети, которым 4-5 лет, мы приглашаем в этом году для, у нас будет настоящий выпускной с сюрпризами, с подарками. С звоночками Ну, это, это мы им не с говорим, секрет, это да? не будет знать. Это... Единственное, что мы просим, обращаемся к родителям, если вы приведете своего малыша такого возраста, принесите с собой пеленочку. Это символично. Любую новенькую. Да? Пелен... Ну да, хотелось бы, чтобы она была новенькая. Мы эти пеленочки будем собирать, а потом мы их передадим в дом малютки. Угу. Дети уже взрослые, они прощаются с пеленками, и они в этот день еще станут и благотворителями. Мы передадим, то есть это будет, может быть, первая такая благотворительная акция, роботы на Вы знаете, я просто неимоверно пышаюсь нашими мамочками, нашими журналистами. Які роблять такі неймовірні речі. Я не знаю, я вже боюсь боюся згадувати, ну, щоб якісь там плани, можливо, там не зіпсувати Нет, на наступний рік. Музей. Не буду нічого просити проводити. Я думаю, що ви і без мене це зробите. Я щиро бажаю всьому Кіровограду, тільки нам, щоб це свято було ну, кожен. На істині праздникам для всіх. І я думаю, що там можливо вся Україна якось підтягнеться, долучиться. Ну, кстати, пятый год, звонков и писем нет, поделитесь опытом. Нет, кстати, есть. Да? Ну вот, э, после уже нашей акции, у них немножко другое, вот в Кременчуге начали. Это мои знакомые журналисты, которые, да, они придумали тоже прекрасную идею, парад колясок. То есть у них мамы наряжают свои коляски, как вот, это уже после нашей акции они у нас взяли идею. Может, где-то еще есть, мы же не видим там, не читаем другие СМИ других регионов. Ну, соревнования mm -hmm. ползают малыши на перегонке такое есть. Да нет, но все равно такого еще как у нас в Кировограде нет. Конечно, обязательно. мы вам за может, можем вообще раньше, а через Рикс подевайся. Перед першим вы до нас точно завитае, то еще порадуетесь. Это вам Подсластитесь немножко перед садиком, потому что наши герои идут в садик сейчас, и там будут рассказывать всем о том, как вы были в ранковой каве, да? Ну, а мы застынемось после небольшой.